Да. Только вот. Сеня зашнобрил, Сеня. А ты что, в сад не пошел, да? Я в садик не хожу сейчас, потому что мозги окна открывает, а я и так болею. А ты кашляешь все время. Понятно. И пчела. Чихай. Вон туда, вон. Все, надоело. Ага. Кто такой, почему не знаю. Сейчас. Привет. Да ты дядя.